забывайте ключи от гаража, когда едете к гаражу. Слов нету. Забыл ключи от гаража. Ладно, посмотрим. Всю неделю лили дожди. Я начал копать траншею под кабель электрический. И как видно, у меня вода вся утекает, убегает, не стоит. Это есть хорошо. Но зараза, счетчиков в щите нету до сих пор. Месяц прошел. Сволочи. Вот так. Расстроен. Надо ехать обратно. 20 километров обратно ехать за ключами. Бесит.